Есть такая проверенная народная примета. Если утром 1 января вам не очень хорошо, значит, 31 декабря вам было сильно хорошо. Так давайте выпьем за то, чтобы всем нам было хорошо и 31, и 1. И весь наступивший год. Все-таки Новый год удивительный праздник. Ты только подумай. Новый год вот сейчас отмечают буквально все. Все. И шахтеры, и учителя, и врачи, и милиционеры. Вот. Поэтому я сейчас предлагаю выпить за то, что после праздников можно было хоть как-то отличить, кто шахтер, кто врач, кто милиционер. Кто учитель. Ты не поверишь, у меня есть песня. Подожди, я уже запутался. Какой по счету? Первый был с Новым годом. Да, второй с новым счастьем. Так. Третий принято пить за тех, кто в море. А 23-й? 23-й. 23-й уже за тех, кто в салате. В хорошем смысле слова. С Новым годом! Который раз доводит всех до стресса. 10-дневный отдых в Новый год. Нас всех от стюардесс и до работников собеса. Весь наш, по сути, трудовой народ. Конечно, людям надо отдыхать. За славный труд достойная награда. Дня 3-4, может, даже 5. Ну ладно, 6, но 10 нам не надо. В семье спокойней, что не говорите. Когда муж на работе день и ночь. А тут за 10 дней, что дома столько, блин, открытий. У сына двойки, а у дочки дочь. Нам этот отдых хуже, чем абсцесс. Ржавеют наши золотые руки. Нам на работу надо позарез. Ну просто позарез, ведь мы хирурги. Ну хоть бы кто-нибудь рванул по встречке. Ну нет машин на отдыхе, народ. Нет, как-то раз один попался, пьяный, без аптечки и не пристегнут. Жаль, что пешеход. А пешеходам тоже тяжело. Не шутка отмечать дней 10 кряду. Мне нужно где сугробы на вина! Где нет сугробов? Очень больно падать. Который день без дела на орбите. И воздух, и продукты на нуле. Который раз кричим на всю вселенную. Спасите! У нас последний чубик оливье. Пришлите с мандаринами прогресс. Но в ЦУПе академики гуляют. И мы ведем забытый МКС. К Венере, может, там не отдыхают. Дойдут до ручки быстро Хабаров, Тула, Истра. Наотдыхались в центре и души. Пустите на работу, пишем в кабинет министров. Но в кабинете тоже не души. Ау! Зато за 10 дней, что потрясли, нас чередой бесчисленных застолий. Узнать успели люди всей земли, что наш народ, по сути, трудоголик. Узнать успели люди всей земли, что наш народ, по сути, трудоголик.